На конкурс дети читают стихи. Писарев Федор, 10 лет, город Москва. Александр Сергеевич Пушкин, «Зимняя дорога». Сквозь волнистые туманы пробирается луна, на печальные поляны льет печально свет она. По дороге зимней, скучной, тройка борзая бежит, колокольчик однозвучный утомительно гремит. Что-то слышится родное в долгих песнях ямщика, то разгулье удалое, то сердечная тоска. Ни огня, ни черной хаты, глушь и снег навстречу мне, только версты полосаты попадаются одни. Скучно, грустно, завтра, Нина, завтра к милой возвратясь, я забудусь у камина, загляжусь, не наглядясь. Звучно стрелка часовая мерно круг свой совершит, и до кучных удаляя полночь нас не разлучит. Грустно, Нина, путь мой скучен, дремля смолкнул мой ямщик, колокольчик однозвучен, отуманен лунный лик.